Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charanodayam Gopijano Samayuktam Vrindavanam Manoharam Vanchakalpataruvasya Kripasindubhavacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Mukam Karoti Vachalam Pangum Langhaitigirim Yat Kripatam Hangvande Paramananda Madhavam Vrindavai Tulsidevai Piyavai Keshavasacha Krishna Bhakti Pade Devi Sattvatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Narum Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagodvarunna Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virinchenutam Saranyam Vittatiham Ponotopal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charunarvindam Yat Pada Pallavanakachandamani Chataya Bespurjita Kamapikavadushvadarshi Purnanuragara Sasagara Sarumurti Saradhikamai Kada Kipam Kurusi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Adyaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Adyaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanaka bodhatu, Sankirtanai kapitaro kamala yataksho. Visham varu dija varu jugadharma palu bande jagat priya karu karuna bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Padu Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktin Chamuktin Chatada Sinitam Bhavan Rupe Nasada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalabam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamanango Madhapaharam Bharanasi Purapati Bhayavi Shanatham Vagi Sajusho Badane Lakshmi Jasacha Bakshashi Jasyaste Hidaya Sambhid Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Premanjana Charita Bhakti Vilochanena
Shantaha Sadeva Hidei Shubhiro Kayanti Yang Syama Santir Syama Sundaram Achinta Guna Sarupam Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajani Preman Janacharita Bhakti Vilochaneno Shantaha Sadeva Hidei Shubhiro Kayanti Yang Syama Sundaram Achinta Guna Sarupam Govindam Adi Purusham Tamaham Bhajani Gauriya Goshtipati Гауди Гоштипати, Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада, Парамахамса Джагадгуру сказал, вам не нужно ждать следующей жизни. Вы можете получить лотосные стопы Бхагавана в этой жизни. Конечно же, если у вас стопроцентная вера в Садгуру, если вы следуете Садгуру полностью, тогда точно в этой жизни вы достигнете совершенства, достигнете лотосный стоп Кришны. Вам не нужно ждать следующей жизни. Гаудия Гоштипати Шрила Бхакти Сиддханта Сарасвати Госвами Такур Прабхупад Парамахамса Джагадгуру сказал, не нужно ждать следующей жизни. Вы можете добиться успеха в этой жизни. Вы можете получить лотосные стопы Бхагавана. Но при условии, что у вас стопроцентная вера в лотосные стопы Гурудева, и вы следуете ему на 100% полностью. В шастрах мы находим, и наша Гурварга пишет в Чайтанья Чаритамрите, в Чайтанья Бхагавате и так далее. Но мы слепы, мы не видим этих вещей. Мы читаем вот эту шлоку. В Чайтанья Чаритамрите написано Саду Санга, Саду Санга, Саду Сарва Састрикой, Лава Матра Саду Санга, Сарва Сиддхой. Я уже объяснил, одна секунда, разделенная на 11, вот это вот промежутка времени, его более чем достаточно, чтобы получить лотосные стопы Бхагавана. Сарва Сидди. Сарва Сидди. Бхактинот Такур объясняет в комментарии. Сарва Сидди означает даже Кришна Прему. Сарва Сидди, то есть все сидди. Кришна Према — это самая огромная редкость, и вы можете получить это имущество. Брахма и Шанкар, они молятся, чтобы получить всего лишь капельку Кришна Премы, и вы можете это получить. Я могу вам привести столько много примеров, и таким образом вы сможете поверить в это на 100%. Шрила Сачидананда Бхактинат Такур пишет в Джайва Дарме. Возможно, вы читали Джайва Дарму? Вы читали? Наверняка. И там вы читаете о том, как один Майавади Саньяси из Варанаси однажды он сидел в своем кутире. Я не могу назвать это баджан-кутир, потому что баджан означает служение, сева. Поэтому я не могу называть все кутиры баджан-кутиры, не могу называть всех подряд бхактами. То есть он сидел в своем кутире, в своей комнате. Он был внутри и практиковал свои брахма-мантры или все, что ему там вздумалось. И вот он услышал одного вайшнава, который проходил мимо, и он в экстазе воспевал «Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шивасади Гору Бхактавринда». Вот он воспевал эту мантру с караталами, плакал. Вот. И иногда он падал на землю, иногда он поднимался и снова начинал петь. И тогда этот майявади, он подумал, мы майявади, мы не верим в это, но кажется, что в этом есть какая-то реальность, ну, в том, что, чем вайшнавы занимаются. И после того, как я увидел этого вайшнава, я чувствую какие-то изменения в своем сердце. Я хочу повстречаться с этим вайшнавом. После чего этот майявади, он подумал, мне не следует к нему идти, потому что я же майявади. Все остальные майявади меня увидят, и они будут меня критиковать. У меня же тысячи
учеников. И потом он опять встал размышлять, нет, мне обязательно нужно с ним встретиться. Это же такая большая редкость повстречать такую личность. И потом он опять стал себя разуговаривать, не, мне не следует. В общем, у него был конфликт внутренний, идти или не идти. И тем временем Вайшнав, он ушел. Варанаси — это очень старый город. И он ушел. То есть, и когда Майявади уже принял конечное решение встретиться с Вайшнавом, он вышел из своего кутира, и он увидел, что Вайшнава больше там не было. Он стал его искать, и он не нашел его. И он тогда стал жаловаться. Прям как я вам сказала, Сарвабхаума Бхаттачари, несмотря на то, что Сарвабхаума — это Майявади, он был Майявади до того, как получил милость Кришны, Чайтани. Но он прочитал все книги, и поэтому он понимал, что к чему. То есть, когда он увидел Махапрабху в экстазе, он сразу же вспомнил, что он читал об этом, но и он понял, что в целом мире не найти таких проявлений ни у кого. Ну, то есть, такие чувства, такое настроение ни в ком не найти. И тогда вот этот Майявади из Джайвадармы, он принял решение встретиться с Вайшнавом, но когда он вышел из своего кутира, он уже его не нашел. Вайшнав ушел куда-то. И с того момента этот Майявади, он пребывал под влиянием этого видения, вот этого опыта. Потому что тот Вайшнав, он воспевал Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитьянанда. И Майявади, после того, как он услышал этот трансцендентный звук, это не был материальный звук, не было материальным звуком. Когда Вайшнав проходил мимо Баджана Кутира Вайшнавы, то он воспевал Апрагрита Шабда Брамо. И то есть в самой Шабде Гуранга Махапрабху присутствовал. Я вчера вам об этом объяснил, вы уже, скорее всего, забыли. То есть в Панчататве, в Харинаме Махапрабху там присутствует лично. То есть это был не простой какой-то материальный звук. Поэтому Майявади, он подвергся влиянию этой мантры. И он тогда решил, потому что к тому моменту имя Шри Чайтанья Махапрабху, оно уже было известно. В наши дни все уже забыли имя Чайтани и Нитьянанды, поэтому нужна проповедь, но никто ей не занимается. Но в те времена имя Чайтанья Махапрабху, оно было очень известным. И тот Майявади, он знал о Чайтане. Поэтому Махапрабху, он ушел. Возможно, разница была 50-70 лет между вот этой вот историей и уходом Махапрабху. И этот саньяси, он почувствовал влечение к Махапрабху и к Навадвипдхаме. И он больше не смог вынести, то есть он больше не мог жить спокойно. То есть он был привлечен как магнит, как железо магнитом. Я вам рассказываю сейчас этот случай из Джайвадармы. Но я вам могу рассказать много таких примеров. Мадхусудан Сарасвати, он из Бангладеша родом. Из Бенгала, в общем. В настоящее время это Бангладеш. И он был заядлым Майявади. После Сарвабхаумы следующий был Пракасананда Сарасвати. То есть Сарвабхаума был Майявади номер один, потом номер два — это был Пракасананда Сарасвати. И если я не ошибаюсь, вот этот вот Мадхусудан Сарасвати, он подобен Пракасананда Сарасвати, он написал огромную книжку, которая называется «Адвейта Сидди». И она вот такая огромная книжка. И в итоге что произошло с Мадхусудан Сарасвати? Он в итоге прибыл в Навадвипу, и он принял омовение в Ганге.
и полностью его настроение изменилось. Почему? Каким образом? И я вас могу с собой взять в Навадвипу. Там есть профессор логики Тарка. Махапрабху явился ему во сне и сказал: «Установи божество». И он установил это божество в местности рядом с Вишнуприя станцией. В общем, как Махапрабху придет, явится в жизни кого-то, мы об этом не знаем. Но все, конечно же, это благодаря сатсанге. Скорее всего, прям как в случае Кубджи, как в случае Вритрасура. То есть мы, возможно, не знаем причины, но каким, мы не знаем, как именно и когда Гуранга явится в жизнь в чью-либо. Вот этот Мадхусудан Сарасвати Пад, он, когда в момент оставления тела, всю свою жизнь он объяснял Майаваду, всю свою жизнь. И у него было тысячи последователей, учеников, и он их обучал Майаваде. Но в момент смерти, в момент оставления тела, ученики спросили его: «Гурудев, ты уходишь из этого мира, мы хотели бы услышать суть твоих учений, то есть мы хотим послушать о твоем осознании, о твоих реализациях. Ты оставляешь сейчас тело, поведай нам это». И тогда Мадхусудан Сарасвати, он сказал эту шлоку. И вот он это ответил своим ученикам: «Я пришел к такому заключению, это моя реализация личная, что существует трансцендентная форма у Бхагавана с вамси, с флейтой». И его сияние, оно настолько прекрасное. Питамбара, он носит одежды цвета золота. Его губы, они красны, как розы. И он играет на флейте. И это мое прямое понимание, прямая реализация. Тогда ученики, они удивились, всю жизнь он учил Майаваду, а сейчас он нам это говорит. Я вот познал наивысшую таттву. Я больше не знаю ничего, что было бы выше Кришны. Поэтому здесь нет ничего на самом деле удивительного, что произойдет, никто не знает. То есть этот Майавади, он из Джайва-дармы, он всего лишь услышал Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда. И он увидел Вайшнава из своего кутира. Увидев Вайшнава, вы можете очиститься, как в Киртане написано: «Даршаны Павитра и Томарагуна». Вы можете принять омовение в Ганге, и тогда вы очиститесь. Но достаточно просто посмотреть на Вайшнава, на чистого Вайшнава, и вы очиститесь. «Даршаны Павитра и Томарагуна». Получив даршан вайшнава, вы очиститесь, слушая харикатху, вы очиститесь. Прям как в случае Аджамилы. Он присутствовал при беседе Вайкунта Паршадов с ямадутами, он слушал харикатху, и он очистился. Получил какое-то осознание. Вот этот Майавади, в общем, он прибыл в Навадвипу, принял омовение в Ганге и стал искать этого вайшнава. Где вайшнавы живут? Я хочу общение получить с вайшнавом.
И там на Ганге были браманы, и они сказали ему: отправляйся в Годруму, там ты найдешь Парамамса Баба. И он очень возвышенный саду. И тогда этот Майявади, он отправился в Баджан-Кутир к Парамамса Бабаджи, и его Баджан-Кутир был украшен, находился в очень красивом месте, где росли цветы Малати, Мадави. И он пришел к Вайшнава, к Парамамса Бабаджи, и предложил ему поклоны, дандават. И Баба открыл глаза, и он увидел: о, саньяси предлагает мне дандават. О, мой Господь, ты мне предлагаешь поклоны, я же умру. Тогда он его поднял, обнял, сказал: садись. И тогда, после того, как он услышал его историю, он сказал: ты поистине удачлив. Как же тебе удалось развить такое настроение? И он сказал: если ты хочешь, ты мне можешь дать свое общение. Он не сказал: давай-ка я тебе сейчас дам свое общение. То есть оставайся со мной, тогда я буду с тобой общаться. И тогда Майявади саньяси, он остался у Бабаджи. После чего саньяси, он развил такую сильную веру в Гуру Вайшнава, что в итоге он взял Харинаму и Дикшу, приполучил Харинаму и Дикшу у Парамамса Бабаджи. И Парамамса Бабаджи, он его отвел к Прадьюмна Брамачари, кто жил в Нрисимхапали. В Нрисимхапали находится подземная комната слева, где кухня. Вы видели комнату, где готовят? И вы, скорее всего, не знаете, но там есть комнатка под землей. И это был Баджан-Кутир Прадьюмна Брамачари. Его имя было другое. Его имя — это Нрисимхананда Брамачари. И он совершал баджан там, вот под землей, в Нрисимхапали. И Нрисимхадев, он явился ему. Вот тот Нрисимхадев, он явился из-под земли. Никто не устанавливал эту виграху. В нашей Парикрамакханде написано, что после убийства Хираньякашипу, после того, как Нрисимхадев убил Хираньякашипу, Нрисимхадев, он отправился в Девапали и отдохнул, чтобы отдохнуть. Это место, оно обладает огромной силой. Там Брахма, Варун, Индра, они совершают там тоже баджан. Это такое место очень особенное. И вот и я вам сейчас вот эту вот историю, которую рассказываю из Джайва-дармы, она случилась не очень, то есть почти что сразу после ухода Махапрабху, возможно, после 50-60 лет. Однажды Парамамса Баба взял того Майявади саньяси, ну, конечно же, в тот момент он уже не был Майявади, он стал вайшнавом. В общем, он его, вот этого бывшего Майявади, он его отвел к Прадьюмна Брамачари, и там он предложил поклоны, и Прадьюмна Баба сказал этому саньяси: ты воистину удачлив, ты принял прибежище у Парамамса Баба. Ты очень удачлив, ты получишь все, что ты захочешь. И постепенно этот саньяси, он развивал свое чувство, свое настроение, его преданность, она все увеличилась и увеличилась. То есть до этого он был пандит, но на самом деле пандит, я не могу его назвать пандитом, потому что я уже объяснил слово пандит. Но я могу назвать его просто знающим, знатоком. Удава спросил Кришну: Кришна, кто такой пандит? И Кришна ответил: тот, у кого ясное понимание, что вот это вот действие, оно меня заточит в майю, а вот если я буду поступать так, то я освобожусь из уз майи. То есть тот пандит, кто знает, что делать, а что не делать. И если мы хотим более точно понять, кто такой пандит, то это те, кто имеют
ясное понимание бхакти, кто знают прошлое, настоящее, будущее, они пандиты. Они те, кто понимают хари бхакти, они по-настоящему могут быть названы пандитами. То есть вот этот бывший майявади, он был большим ученым, то есть он изучил много писаний. А в дальнейшем он получил дикшу и шикшу у Парамахамса Бабаджи. И в скором времени он разобрался во всех вайшнава шастрах. То есть у него была предрасположенность большая. И в то же самое время, второй момент, он был предан полностью своему Гурудеву. Поэтому он получил полную Гуру-крипу. То есть первый момент, он был очень умен и уже много чего знал. А второй момент — это что? Он предался Гурудеву. Поэтому очень скоро он разобрался в вайшнава-дарване, то есть он понял все вот эти вещи. И он стал таким такой возвышенной личностью, что когда бы только он не встречал какого-то майявади или самозванца какого-нибудь, или, или сахаджи, когда он встречал кого-то из них, он сразу мог разбить их сиддханту в пух и прах. Шантипур — это место, где жила Адвайта Госвами, но в настоящие дни вы там не найдете преданных. Если вы туда поедете, вы увидите, что большинство из них, они самозванцы или майявади, или сахаджи. Большинство. И им не нравится даже Гаудия-мат. И когда я туда приезжаю, по милости Адвайта Госвами, я туда езжу. И они не могут со мной пойти против меня. Там есть Гаудия-мат. То есть в любом случае, когда кто-то приходил, чтобы посражаться с вайшнавами, чтобы установить их собственную сиддханту, то есть этот вот бывший саньяси, чье имя потом впоследствии стало Вайшнавдас, то есть он перестал быть майявади, его имя и получил имя Вайшнавдас. И когда кто-то приходил, посражаться с вайшнавами, тогда все вайшнавы ему давали благословение, чтобы он принимал на себя удар. То есть он садился, и он мог ответить на любой вопрос и мог решить любую проблему. Он развил такое могущество. То, что я вам хочу сказать, почему я об этом всем говорю, какова причина бхакти, то есть общение с вайшнавами, оно такое, обладает такой огромной силой, может случиться все, что угодно. Даже слон сумасшедший был, ну, то есть стал вайшнавом по милости Расикананды. В этой местности там был один вайшнава-аппарат, и он после оставления тела принял тело слона. Гаджендра, он был королем Прадьюмны в предыдущей жизни. Индрадьюмна. И это другой Индрадьюмна, потому что Индрадьюмна Сараваш, что находится в Джаганатпуре, он назван в честь другого Индрадьюмны. То есть вот этот Индрадьюмна Раджа, он совершил оскорбление Агастьямуни, его навестил, и Индрадьюмна, он совершал свои практики, он не выказал ему почтения или что-то в этом роде. В общем, и Агастьямуни его наказал, проклял. И то есть вот этот король, он стал слоном. И король, он взмолился, он сказал: «Прости меня, я совершил ошибку, но извини меня». И тогда Агастьямуни сказал: «Хорошо, ты примешь рождение слона, но потом...» И в те времена Бхагава назвали Хари, то есть
И Агастин Муни сказал, Хари появится и спасет тебя. Ты, в общем, Хари явится и тебя спасет. Это вот Гаджендра Мокшин Лила. И, в общем, вот тот вот человек, он был очень опасен, который потом, в конечном итоге, он стал слоном сумасшедшим, которого потом спас Расикананда Прабу. Слон был сумасшедшим. И король, он завидовал Расикананде, и он отправил этого слона сумасшедшего, чтобы убить Расикананда Прабу. И тогда они, в общем, спровоцировали этого слона. И тогда слон понесся в эту деревню, в местность, где жил Расикананда. И он, в общем, подбежал, поднесся к Расикананде. А Расикананда, он как стоял на одном месте, там так и остался. Расикананда не сдвинулся с места. Когда слон приблизился, Расикананда сказал ему, «Как долго ты еще будешь себя вести, как сумасшедший? Постарайся получить что-то конкретное в своей жизни. Сядь». Тогда слон сел. И Расикананда ему дал Харинаму. Прошептал в ухо. После того, как слон получил Харинаму, он стал очень хорошим слоном. И остаток своей жизни он прослужил вайшнавам. И, предположим, когда-то вайшнавы устраивали фестиваль, например, 10 тысяч вайшнавов, тогда слон ходил в лес, собирал дерево и приносил, чтобы это было использовано для приготовления просада. И он таскал мешки с рисом и так далее. В общем, всю оставшуюся жизнь этот слон, он прослужил вайшнавам. И когда он оставил тело, тогда все вайшнавы, они устроили большую процессию с киртаном. И они, если я правильно поняла, в самадхи сделали им. Это очень известный случай в Бакури. Вы думаете, что это какая-то сказка, но это не сказка, это настоящее событие. В Айодхе была одна обезьяна. Был один саду, он постоянно читал Рамаяну в Айодхе. И каждый день та обезьяна, Хануман, она приходила и садилась в уголок, и там сидели все преданные, и она тоже в уголке сидела и слушала Рамаяну. И как только саду заканчивал Рамаяну, обезьянка поднималась и уходила. Это чудеса. Всю свою жизнь. После чего обезьяна оставила тело, и все вот эти вот саду, Рамананди саду или другие сады, они устроили тоже процессию с киртаном и выбросили тело в реку Сароджа-нади, которая протекает в Айодхе. Ну, не выбросили, поместили. Таким образом, тот бывший майявади саньяси, он стал вайшнавом, великим, возвышенным вайшнавом. И не только это, но также однажды Парамамса Баба ранним утром во время Нишанта-лилы. Вы знаете, Нишанта-лила после окончания ночных лил начинается Нишанта-лила. То есть так заканчиваются ночные игры Рада Кришны. То есть когда Рада Говинда, они собираются домой. В общем, Баба совершал Харинаму, и он медитировал на эту лилу, совершал служение, участвовал в этой лиле. И рядом сидел Вайшнавдас, то есть Парамамса Баба был под деревом, и Вайшнавдас, он рядышком сидел, тоже воспевал святые имена. И в процессе воспевания внезапно Парамамса Баба открыл глаза чуть-чуть и указал на Вайшнавдаса и сказал, «Будь осторожен,
не совершая никаких ошибок в служении Радха Говинде. Смотри, Вриндадеви на тебя разозлилась. Постарайся совершать служение искренне. И он сказал имя, его вечное имя, то есть он дал ему Сидда Пранали. Парамамса Бабаджи, он сказал ему его имя, его вечной сварупы, чудеса, тогда Вайшнавдас, он поразился, о, а это мое имя, это мое служение, то есть Бхактинода Такур пишет. И сейчас здесь нам нужно совершить некий анализ сравнительный. Бхакти и настроение служения Шанкар Бхагавана, оно не подобно бхакти и настроению Панча Пандавов. Настроение Прахлад Махараджа, оно не идентично настроению Панча Пандавов или других преданных. Также и Вритрасура, он обладает бхакти, но его настроение, оно не подобно настроению Шанкар Бхагавана. То есть каждый преданный, он обладает некой особенностью. Каждый из них обладает какой-то особенностью в отношениях баджана, то есть их настроение, оно отлично. И вот сейчас Вайшнавдав, он узнал свою вот эту личность, свою сварупу. Бхактинода Такур пишет, что так может произойти, когда вы искренне на 100%, и когда вы в линии с Гурудевом, и ваш Гурудев, он возвышенный и преданный, это значит Сидда Махатма. Возвышенный преданный означает Сидда Махатма, у кого сварупа в духовном мире. То есть он физически, вы его видите здесь, но его вечная сварупа, она также там, в духовном мире. Иногда ваш садгуру может в сердце вашего садгуру может появиться вот это вот знание, что вот этот твой ученик, его вечная сварупа, она такова, его, только, его возраст таков, и это его служение. То есть такое может случиться, что вот эта вот личность, вечная личность ученика, она себя явит каким-то образом в сердце этого садгуру. И тогда садгуру, он позовет своего снигдашищу и откроет ему все это таинство. Перевод слова «снигда» — это трезвый. Ну, не в прямом смысле трезвый, а тот, кто ведет себя достойно. Не знаю, как получше объяснить, но, в общем, трезвый. Снигда означает тот, кто полностью пребывает в гармонии с Гуру Пад Падмой. Тот, кто, чье сердце, оно равно сердцу Гурудева, то есть кому удалось достичь такого положения, прям как в этом киртане. Кешав Бхагаван, он принимает форму Ваманадева. Нет никакой разницы между Ваманой, Ваманадевом и Кешавой, но внешне они играют разные лилы. И мы также говорим о Вамана Госвами Махарадж. Кешава Госвами Махарадж, Бхакти Прагьяна Кешава Госвами Махарадж, он является в форме Бхакти Веданты Вамана Госвами Махараджа. Вамана Махарадж никогда не дал никакую ошибочную сиддханту. Все, что бы он ни сделал в своей жизни, ни написал, ни сказал, все было абсолютно в линии с Гурудевом. Сидда Махатма, но другие ачарья, вы можете послушать их сиддханту, вы можете почитать их книги, и вы найдете столько много ошибок. Может быть, они очень большие профессионалы, ну, они могут говорить красиво, но сиддханта неправильно. Я вам могу показать это. Если вы на самом деле заинтересованы в этом, я могу открыть их книги, и вы, я даже вам... Я вам могу даже просто указать на что-то, на то, что там написано, и вы сами это заметите, что там ошибка. То есть я, мне даже говорить вам не нужно. Но люди, они настолько предвзятые, что они не хотят принять абсолютную истину. Они не настолько предвзятые, что они готовы отказаться от абсолютной истины. Они хотят уважать, ну, как сказать, придавать значение фальшивой сиддханте.
И много раз такое произошло. Столько много вопросов мне приходит через интернет. Мне задают вопросы. Они думают, что я стану с ними ругаться, сражаться. Много раз такое происходило. Кто-то пишет, кто-то написал, что Баладауджи Махарадж совершил расалилу с гопи Кришны. И я написал огромную ноту протеста. Что за ачарья мог такое написать, что Баладауджи Махарадж, он танцевал с гопи Кришны? И до сих пор никто ко мне не пришел, чтобы доказать мне обратное. Но кто разрешил такое написать? Баладауджи Махарадж — это старший брат Кришны. Как такое возможно, что старший брат может играть с гопи младшего брата? То есть я думаю, что вот эти ачарья, они даже никакого отношения не имеют к ведической культуре. Потому что в ведической культуре жена брата младшего, вы на нее смотрите, ну, с такими теплыми чувствами, как родитель. Например, у вас есть младший брат, а вы, то есть его старший брат, то есть на жену младшего брата вы смотрите как на дочь. Практически не с каким-то наслаждением, настроением наслаждения, желанием наслаждаться. И кто-то говорит, что в Каликал нет калки аватара. И меня спросили. Я думаю, что вопрос был задан не в настроении вызова, но просто он мне сказали, что один большой ачарья, он написал о том, что не будет калки аватара в этот Каликал, в эту Кали-югу. То есть они захотели узнать мое мнение. И я очень скромно сначала я попросил прощения у них. Вы мне дали служение, чтобы установить сиддханту. Поэтому я в настроении вашего слуги вам дам ответ. Но если мой ответ пойдет вопреки ответа какого-то ачарья, вы можете отказаться от моего ответа. Любую сиддханту, которую я устанавливаю, я основываюсь шастрами. Если вы думаете, что это противоположно какому-то ачарье, вы можете от меня отказаться, но не ругайтесь со мной. Я не хочу ни с кем ругаться. Но если ваше сердце это примет, что Баба говорит правду, потому что он дает также доказательства, тогда я вот вам отвечаю, даю такой ответ. И до сих пор никто не пришел ко мне, не попытался опровергнуть. Они думают, что они большие начальники. Что бы мы ни скажем, все будет принято. Люди, они обязаны принимать все, что бы мы ни говорили, но это не преданность. Это не линия преданности. Вам нужно думать, что вы слуга, слуги, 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 слуги Вайшнава. Это царь Куласекар сказал такую шлоку. И много раз наш Бхарати Махарадж, он цитировал эту шлоку. Куласекар, он был огромным преданным из Южной Индии. Он молился Бхагавану. «Бхагаван, смотри, я абсолютно незначительное существо. Я худший из худших. Но если ты хочешь меня держать в своем сердце, то думай обо мне как о слуге, слуги, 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 слуги твоего слуги. Если ты хочешь помнить обо мне, то помни обо мне вот таким образом, что я слуга, слуги, слуги, слуги твоего слуги». Мы не можем выражать вот это вот настроение начальника. Все меня слушают, я большой босс. Нет, мы так не стоит делать. Я собака моей Гуру Варги, и это моя обязанность лаять. Я собака Гуру Варги. Бхактинот Такур, он себя назвал собакой Гуру Варги. Тумито Такур, амито кукур. Ты мой дорогой, а я твой дог, твоя собака. Первейшая задача собаки — это защитить интересы своего хозяина. Это долг собаки — защищать интересы хозяина. Поэтому, когда кто-то говорит ошибочную сиддханту или оскорбляет Гуру Варгу, то мы даем ответ. Но мы не хотим ссориться и сражаться. Мы просто хотим дать ответ.
И это приказ Прабхупады. Вам так нужно делать. Если вы не будете так поступать, вы падете. Это ваша обязанность. Как вайшнавы, вы обязаны это делать. Когда вы слушаете оскорбление, вам нужно дать ответ, иначе вы падете. И по этой причине многие преданные, они меня оставили. Тысячи преданных слушали меня раньше. Но мне не важно, вы можете меня слушать, а можете уйти. У меня нет личных интересов. Я мог бы собрать много пожертвований, миллионы долларов. Но мне это не интересно. Я буду говорить об абсолютной истине. Если вам нравится, вы можете слушать, а если не нравится, вы можете уйти. Я могу говорить перед одним человеком. Иногда я говорил перед сотнями преданных, а иногда я могу говорить перед одним человеком, и для меня это не важно, то есть нет разницы. Парамамса Бабаджи Махарадж, он дал Сидда Пранали своему ученику, рассказал об его имени, возрасте и так далее в Вечной Даме. Если иногда такое случается, что когда вы воспеваете святые имена, и в процессе воспевания, непрерывного воспевания, однажды может прийти некое сообщение в ваше сердце, или вы можете увидеть во сне вашу, то есть вы можете получить вашу информацию о вашей имени, о вашем имени и так далее. Во сне это может случиться. И, то есть вы можете осознать свою вечную сварупу. Только Прабхупада говорит, что единственное, что нужно подтвердить эту информацию у Гурудева или у одного чистого преданного. То есть когда в процессе воспевания вы осознаете свою сварупу, получаете какое-то сообщение или во сне приходит, то нужно это подтвердить. И Махапрабху однажды захотел испытать Мурари Гупту. Он сказал ему, почему бы тебе не совершать Кришна Баджан? Рамачандра, окей, все в порядке, но у Кришны больше расы. Но Мурари Гупта, он не смог отказаться от Рамачандры. Я уже продал свою голову Шри Раму. Я уже продал свою голову его лотосным стопам. Как я могу отказаться от него? И Махапрабху, он в итоге очень обрадовался. Он сказал, я хотел увидеть в тебе вот эту ништу, вот эту вот твердость. Зачем тебе что-то менять? Его вечная сварупа — это слуга Рамачандры. И он даже по совету Махапрабху он не смог изменить это. То есть сварупа дживы, она фиксированная. Ее нельзя поменять. После миллионов или миллиардов рождений одним прекрасным днем, благодаря гуру Вайшнавам, ваш баджан станет совершенным, и тогда вы сможете осознать свою сварупу. А иначе вы будете крутиться в самсаре бесконечное количество времени. Это не шутки. Вы должны понять этот момент. Это очень важный момент. Преданные служат Бхагавану, разные преданные служат Ему. И вчера я вам уже привел пример. Кто-то может сказать, Бхагаван, он удовлетворен в самом себе. У него есть сварупа Шакти, зачем ему нужны новые преданные, чтобы с ними играть? Я вам вчера привел такой пример. Воздух, он повсюду. Но когда воздух проходит через флейту,
когда музыкант, он дует, задувает этот воздух в флейту, и воздух выходит через отверстие флейты, то звук, он приобретает сладостное звучание. Он начинает вибрировать по-другому. Воздух тот же самый, но он более становится сладким. У Бхагавана есть бхакти, но Бхагаван, он раскидывает, раздает бхакти дживам. И когда вы получаете бхакти при помощи общения с чистыми преданными, то Бхагаван, он вас начинает звать. «Иди, приди ко мне, я хочу с тобой играть». Бхагаван — это он Ананта, а дживы — их бесконечное количество, множество, бесконечное множество. Вот в этой вот кусочке, предположим, нам получится изолировать вот это вот пространство стеклом. Сколько там будет джив? Вы можете посчитать? Вы не сможете сосчитать. Но мы никого не видим. Вы можете видеть дживы в воздухе в этом вот квадратном футе. Сколько джив там находится? Вы даже себе представить не можете, какое огромное количество их там, как частички, как пылинки. Вот почему в Бхагаватам мы получаем вот такое, нам дают такой своего рода намек. Повсюду атмы. Если я вам расскажу о технологиях, как дживы после оставления тела, они ожидают следующего рождения, как все это происходит. Баладева Видябушина нам написала о чем-то, вот этих вот таинствах. И этим интеллектом вы не сможете даже поверить. Как возможно, Махарадж? Столько много джив повсюду, но вы не можете их увидеть. В Бхагаватам написано, да, дживы, они обладают различными формами, даже могут стать камнями или растениями. В Бхагаватам такой Джайва Дарми объясняет вот эти виды сознания, Мукалита Четан, вот эти вот Викулита Четан, Ачадита Четан. И вот этот вот тип сознания, это значит, он полностью покрытое сознание. Махапрабху дотронулся до камня, и камень расплавился. То есть, когда Махапрабху получил даршан Джаганата, там была стена каменная, Махапрабху схватил до нее дотронулся, и там до сих пор есть отпечаток руки Махапрабху. И он заплакал, и слезы падали на землю, и образовалось углубление. И 5-6 лет назад я обсудил Венугиту. Вы послушайте, у вас столько много всякого служения, но вы не слушаете Харикатху, послушайте. Если вы будете слушать Харикатху, то ваша энергия, она распределится правильным образом, естественным. То есть вам нужно найти время, чтобы слушать. Бхагаван, он играл на флейте, и он стоял на камне. И этот камень, он до сих пор находится в Камьямване. И этот камень, он расплавился, как воск. И столько много примеров я могу вам привести. Чаранпари, Нандагаон, в общем-то, эти камни со следами Кришны в разных местах находятся. Также есть один лес, Батан, и там тоже вы найдете отпечатки камел, верблюда, ну, тигров и так далее, разных животных. Я путешествовал по этим лесам один. Ну, в настоящее время я не совершаю парикраму, потому что другая сева, но я могу вам дать это право говорить харикатху, а сам я могу отправиться совершать парикраму.
эти места меня зовут, притягивают как магнит, но нет времени, нет возможности. Такая ситуация. Физические качества воды — это жидкость. То есть вода жидкая, но когда Кришна играет на флейте, то вода становится камнем, а камень плавится. То есть все объекты, они меняют свои качества, и это совершенно неудивительно. Бхактивинод Такур сказал: вы думаете, о, это всего лишь дерево какое-то, но это Бхакти Деви, это Туласи Деви, там Бхакти Деви находится. Вы думаете, Ганга, ну это вода какая-то. Да, это вода, но там Ганга Деви. Ганга Деви может дать вам даршан. Но мы не верим в эти вещи. Существуют разные виды бхакти. Столько разных настроений существует. Разные преданные, они обладают бхакти, но не думайте, что их бхакти, оно одно и то же. Вритрасур, его настроение, оно отлично от настроения Бали Махараджа. Как оно может быть точно таким же? Как это возможно? Бали Махарадж совершает служение, и как оно может быть похоже на служение Бхана Раджа или на его настроение, как может быть похоже на настроение Гаджендры. В общем, это все не одно и то же. И здесь есть один очень интересный момент, который я хочу объяснить. Не забывайте об этом никогда, иначе вы запутаетесь. Бхагаван сказал: они все получили мои лотосные стопы. Хорошо. Но они добились моих лотосных стоп не одним и тем же образом, потому что я обладаю бесконечным множеством различий. И те, кто совершают бхакти, они тоже обладают вот этими различиями. И в соответствии с их бхавой и настроением, то я им отвечаю, то есть это мое обещание. Это мое обещание в Бхагавадгите. Те, кто совершают какое-то служение, то есть в зависимости от их настроения, я им точно таким же образом и отвечаю. Конечно же, Бхагаван не отвечает одним и тем же образом всем и каждому, то есть все получают что-то особенное, что-то отличное. Ягик-патни, жены браманов или гопи, то, что они получают, как мы можем ожидать, что Вритрасура может получить то же самое, или Хануман, Сугрива. Как все они могут получить что-то одинаковое? Нет, есть бесконечное множество различий, и вам нужно понимать об этом. Хорошо, благодаря сатсанге они достигли совершенства, но то, чего они достигли, оно не одно и то же. Птицы, животные, они тоже получили Кришну. Рупа Госвами Пад пишет, что помимо Кришны, кто раздает прему растениям? Кришна, он, когда путешествовал по лесам, он трогал растения или животных, например, оленя и так далее. Или, например, просто смотрел на кого-то, на оленя. И таким образом Кришна раздавал прему. Но Гауранга аватар, он еще более эксклюзивен. Кришна, он, конечно же, очень милостивый, нет в этом сомнений, но Гауранга аватар, он еще более эксклюзивный.
Кришна аватар — это Мадурья Прадан, Ударья Виграха. Мадурья — это основной фактор Мадурья Прадан. Но он также обладает милостью, каруной. Ударья Виграха. Ударья — значит милость. Но Гауранга, он наоборот, он Ударья Прадан, Мадурья Виграха. Он, то есть, предоминирующий фактор — это Аударья, открытое сердце. Если вы будете воспевать имена Кришны, имена вам могут дать результат, а могут не дать. Это зависит от вашего положения, на каком уровне вы находитесь. Но если вы будете воспевать имена Гор Нитьянанды, если вы невинны, значит, что вы особо ничего не понимаете, но вы не совершаете апарадхи, не совершаете оскорбления. То есть вы можете быть слабыми, но главное не совершать апарадхи. Вы можете даже совершать грехи, но если вы станете воспевать имена Гор Нитьянанды, то сразу же вам придет огромная помощь. Кришна нам может вам дать результат, а может его не дать. Потому что, чтобы произнести Кришна нам, вам нужно сначала дойти до этого уровня. То есть сначала нужно избавиться от анарт. Но когда вы воспеваете имена Гор Нитьянанды, то нет этого условия. Даже те абсолютно падшие души, Нитьянанда, он может обнять даже самых падших грешников. Гор Нитьянанда — это особый аватар. Если вы будете плакать и произносить имена Гор Нитьянанды, вы сами почувствуете это, при условии, что вы не копат, что вы не лицемеры. То есть, если вы искренне, вы увидите тут же, что Гор Нитьянанда вам ответит сразу же. Я прошу вас, почитайте киртан Парам Пуджапад Шридар Госвами Марадж Бхакти Прамод Пури Госвами Марадж Кришна Дас Бабу. Послушайте киртаны. Вы когда услышите киртаны этих вайшнавов, вы не услышите какие-то сладкие слова, но они плачут. Нитай Гор Харибол, Гор Нитай Харибол, Гор Нитай Харибол. Вайшнавы плачут, их зовут Вайшнав, зовут Гор Нитай, ищут прибежище. Послушайте, как они воспевают киртан Шридар Махарадж Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж. И они в Мадхи, я так понимаю, они остановили киртан Бхакти Прамод Пури Госвами Махарадж в его самадхи. И они устроили 24 часа в сутки киртан, совершаемые обусловленными душами. Но Бабаджи говорит, было намного более разумно оставить запись Бхакти Прамод Пури Госвами Махараджа. И там, когда кто-то будет слушать голос Пури Махараджа, это намного более разумно. Но когда обусловленные души, они воспевают святые имена, на что это? То есть они обусловленные души, они воспевают материальный звук. И когда кто-то заходит в самадхи, он слушает материальный звук. Я не знаю, почему они решили принять так, почему они приняли такое решение. Я не хочу совершать оскорбления лотосных стоп, ничьих лотосных стоп. И они там масло что-то там разливают. И вы, когда совершаете парикраму, можно подскользнуться. Упустила я что-то, не могу понять. Аканда дип. Значит, что он никогда не может быть потушен. Но чистые преданные, они не делают эти вещи. У кого-то есть анябилас, и они тогда делают эти вещи. В Ведах существуют некие мантры. Агни может дать вам какое-то имущество. Я не могу вам прочитать эти мантры, иначе вы начнете этим заниматься.
So I don't know. So this way, if you hear their last stage. То есть, если вы послушаете этих вайшнавов, как они воспевали Махамантру, Киртаны, Гуру Махарадж, или Махамантру, или Киртаны, может быть, мелодия, она не такая сладкая, но если ваше сердце открыто, то вы услышите эту сладость. Шридхар Махарадж, как он воскликал, «Нитай Гор Харибол, Нитай Гор Харибол», как если бы он звал напрямую, вы услышали тот киртан, и еще киртан Кришнадас Бабаджи Махараджа. Вы можете прочувствовать это. В общем, не все преданные обладают одним и тем же настроением. Бхагаван Шри Кришна сказал, Уддава, даже при помощи больших аскез или следуя каким-то вратам, или совершая ритуалистические ритуалы, или совершая пожертвования, или совершая садая, да, или даже когда кто-то принимает саньясу, невозможно получить то, что вот эти все личности получили всего лишь благодаря саду-санге. Это было это с большой легкостью получили все вот эти личности благодаря общению с преданными. Зависит от вашего настроения. С каким настроением вы будете совершать саду-сангу? Гурудев один и тот же, а кто-то к нему обращается в одном настроении, а кто-то обращается с другим настроением. Вайшнав, он ванчакальпатару, он исполняет желания. И в соответствии с вашим настроением, вайшнав, он исполнит ваше желание. Если вам нужны деньги, он вам даст денег. А если вам нужно бхакти, он вам даст бхакти. То есть каждый получит результат в соответствии со своим настроением. Все и каждый не получат одно и то же. Нет. Я вам могу привести пример, может быть, завтра. И люди немножечко пребывают в заблуждении по поводу одной вещи, которую Нараджи Махарадж сказал Юдиштхире Махараджу. Нараджи Махарадж сказал такую вещь. В любом случае тебе придется сконцентрироваться на лотосных стопах Бхагавана, но это не значит, что мы должны медитировать на Кришну, как Камса медитировал. То есть это что-то очень общее. В каком настроении он это сказал? Это нужно прояснить. Чистые гуру вайшнавы должны вам объяснить, а иначе вы разовьете неправильное понимание того, что он сказал. Таким образом, Бхагаван сказал, что вы можете совершать огромные аскезы, давать огромные пожертвования, но вы не добьетесь того, что возможно по саду-санге. Причина Кришна-бхакти — это саду-санга. Коренная причина. Кто-то может меня понять неправильно, почему я так говорю, но я вам могу показать статьи Прабхупады. Те, кто совершает ашта-прагарнам, Прабхупада их критикует. Те, кто воспевают только харинаму, но они не совершают чистую харинаму. Я не собираюсь вас останавливать. Если кто-то великой личности совершает харинам, то это очень классно. Но Прабхупада пишет, что мы не можем, если я правильно поняла, имитировать. То есть это сиддханта. Здесь речь не идет о каких-то сражениях. Если у вас неправильное понимание, о, почему баба так говорит? Это я не критикую, это сиддханта. Не поймите меня неправильно, потому что вы можете упасть. Завтра я вам объясню эту шлоку. Когда чистые преданные воспевают харинаму,
то они окружены бесконечным числом джив в тонкой форме, и эти дживы, они получают благо. И то же самое таинство было открыто Харидас Такуром. О Прабху, когда мы воспеваем святые имена громко, то эта вибрация, она доходит до всех камней, деревьев и так далее. И они слушают этот звук трансцендентный. Здесь речь не идет о спорах. То есть атмы, они, когда слушают трансцендентный звук, они получают благо. Они ждут, и в зависимости от их кармы они принимают различные рождения. Вы хотите рисковать? Хотите рождаться снова и снова? Я знаю, очень сложно переварить вот это, то, что я что говорю. Вам уши горят, вы не можете переварять, но вы должны будете слушать это. Нет альтернативы, это лекарство. Я знаю, что вы не хотите это все терпеть. Бхагаван Шри Кришна сказал: завтра я объясню более подробно. Значит, вместе. Я иду со своим отцом. Это значит свардам свакам. На санскрите это значит вместе. Ну, наверное, предлог. Когда я отправился в Матуру со своим старшим братом Рамой, Сафалкинандан — это Акрур, когда Акрура нас привез в Матуру. Знаете Акруру? Акрура, он приехал во Вриндаван, чтобы забрать Кришна Балараму. И гопи сказали, его имя — это не Акрура. Его имя — это Крура. Крура значит жестокий. А Крур — это значит не жестокий. Это его настоящее имя. Но гопи сказали, это он Крура номер один. Он хочет увести Кришну, забрать Кришну у нас. Он самый, что ни на есть, жестокий. И они вот с любовью стали жаловаться и затеяли агитацию. Они не позволяли этой карете уехать, а кто-то там спать ложился под колеса кареты. И это место, оно находится там, где гопи, они легли на землю, чтобы не позволить, чтобы увезли Кришну. И Кришна сказал им: «Я вернусь, очень скоро вернусь, все смотрят на нас, не ведите себя так». Все старшие в Раджавасе смотрят, но он обманщик, он не вернулся. Но Джива Госвами Пата, он объясняет, что он вернулся, и есть доказательства этому. И дело в том, что Кришна даже не ушел из Вриндавана. Кришна никогда не покинул Вриндавана. Джива Госвами Пат пишет: Кришна никогда не оставил Вриндавана. Но внешне мы видим, что Кришна уехал в Матуру. Но это всего лишь, чтобы вкусить вот это вот настроение гупи, настроение разлуки. На самом деле он всегда оставался во Вриндаване. Гопи, они сошли с ума, и каждая секундочка для них длилась, как целая юга. Как вечность, они не могли переносить эту разлуку. Завтра я вам объясню это настроение. Сегодня я только вам объясню буквальное значение. Uh,
гопи не могли ожидать даже долю секунды, они не могли оставаться без Кришны. Это было невыносимо для них. И все, на что бы они ни посмотрели, растения, животные, реки и так далее, все для них было преисполнено горечью. Без Кришны все было абсолютно бесполезное. Это вот шлока из Шикшастака. Все не имеет никакого, ни в чем нет никакого смысла без Кришны. Когда у нас получится развить такое настроение? И я остановлюсь сегодня на этой ноте. Простите меня. И завтра я объясню. Шантаха садайва хидеша вилокаянти ям сяма сандарам ачинта гуна сарупам гавинда мади пурушам дамахам баям. Панчатам. Кипасинда бабича.